Знаете, для чего мы это все сейчас делаем, с вами? Вы. Да, вы получаете знания, чтобы уничтожить ваш внутренний страх. Когда человек боится, он боится только тогда, когда он не знает, что ему ожидать от этого. Когда же вы с этим общаетесь постоянно, постоянно возле этого крутитесь, вы уже это чувствуете нормально, да? То есть вам уже, будем как сказать, более-менее спокойно. И самое главное, любой нож, какой бы вы ни приобретали, супер-пупер нож, самый дорогой, дамасская сталь, это все ерунда, потому что это вас не научит. Обучение может быть только на практике. Практика нужна только там, где вас правильно будет обучать. И человек, который умеет правильно делать, недостаточно остро заточенного карандаша, чтобы распорудить. Просто не будет. Потому что мне без разницы, какой нож, какой он форме, не все равно. Понимаете? Потому что я знаю. Итак, мы с вами рассмотрели технологию, когда мы э, в ситуации взаимоубийства, да? когда мы друг другу пытаемся засунуть. Теперь мы с вами попробуем нож немножко отобрать за счет технологии, то есть контратаковать. Нет, мягкая хватка, Посмотрите, человек наносит. Это техника э, самозащиты с ножом, или так <связано> называемой техники опоздания, когда я вижу, что идет удар, но я еще не готов. Okay. Я встречаю его руку, встречаю, встречаю. И тут же перенаправляю его наношу удар по костям. подрезаю, если надо на нервку Если не надо, я отчаянно буду вести Не очень удобно. Да? Потому что многим интересно, как же такие вещи. Так, еще раз. Человек на я смещаюсь, блокирую, вот, сразу перенаправляю. Бью по пятым костям, чтобы нож отдал. Подрезаю его, блокирую вот, в вот, артерию. Если не надо, я нанесу удар. Если не надо, я беру Продолжение это просто музыка навеяла. Это я вообще... Я часто на Да, я часто на Еще раз, Еще раз, ребята, смотрите. Боковое движение. Мы стоим в позиции для боя. Человек наносит мне удар. Я блокирую нож, смещаюсь, бью по пястным костям, подрезаю, наношу на если на нож. Беру туда, куда надо. Медленно, да? Раз, по кругу два. И очень важно уйти с линии атаки. Мы стоим на боевой линии. Да? Потому что может быть вопрос. Раз, два. И забираю нож за счет удара по пятной кости. Как только нож ушел, я завожу под локтевой сустав и натягиваю на себя. Вот здесь уже идут навыки того же по Потому что это позволяет мне, что делать броски, Нет. что делать спасибо, извини. Не, просто это музыка, Нет, спасибо. Я больше не буду Итак, что мы сейчас с вами делаем? Мы выстраиваемся в пары. Один стоит как макивара с ножом. Ему не надо никаких действий делать, ни тычков, пока, пока ничего. Моя задача зайти с внутренней стороны, опустить нож своим ножом, сместиться, ударить по ножу. Еще Раз,

Под шаг. Шаг Нет. Все? Разворачиваемся лицом друг к другу.